կարևորագույն տրամադրությունները հայտնի իրադարձության շուրջ են պտտվում։ Իսկ դուք սպասում եք, որ Տավուշում սահմանազատումն այսպիսի քաղաքական արձագանք կունենա Հայաստանի ներսում։ Մենք խոսենք նաև դրսի արձագանքից, բայց նախ ներսում։ Նախ պետք է ասենք, որ սահմանազատման գործընթացի մասին մեր քաղաքացիների հետ, մասնարարապես այն հատվածում, որտեղ որ մենք սկսում ենք սահմանազատման գործընթացը, մենք խոսել ենք մեր քաղաքացիների հետ։ Բնական է, որ կան որոշ անհանգստություններ, որոնք հասցեագրվում են թե այս փուլում, թե հասցեագրվել են դրանից առաջ։ Եվ իհարկե կար ակնկալիք եւ մտավախություն, մտահոգություն, որ այս գործընթացի մասին պետք է ավելի բացատրել, ի ցույց դնելով, թե Հայաստանը այս գործընթացից ինչ է շահում։ Իսկ քաղաքական շահարկման շահարկման համար ասեմ, որ կար այսպիսի կանխատեսում, որ գուցե ընդդիմադիր որոշ ուժեր սալ փորձեն ուրեմն օգտագործել, բայց մենք անձամբ ես կարծում եմ, որ այնքան ողջախոխ կգտնվեն, որ անվտանգության եւ այսպես կարևոր զգայական թեմաները չշահարկի, այսինքն ցավը, մտավախությունը, վախը չշահարկի եւ չեն փորձի դա դարձնել քաղաքական կապիտալ, բայց ի ցույց դրվեց մեր քաղաքական ընդդիմության կամ ընդհանուր ընդդիմության այս ես կասեի երևի անարժանապատիվ քայլվածքը, որովհետեւ ամեն ինչ դարձնել քաղաքական մանիպուլյացիան իր առարկա տեղին չես տիս։ После того, как Баку и Ереван согласились провести демаркацию границ, продолжение переговорного процесса стало возможным. Например, 10 мая встретятся министры иностранных дел на казахской площадке. Оцените, пожалуйста, эту ситуацию, Владимир. Любые переговоры – это уже хорошо. То, что не говорят пушки, а говорят дипломаты, это хорошее решение. Насколько оно долгосрочное и удовлетворяющее обе стороны, это другой вопрос. На данный момент оно явно удовлетворяет руководство Армении, и оно удовлетворяет руководство Азербайджана. Насколько это продлится, вот долго эта удовлетворенность, и к чему она приведет, это динамический процесс. Но на данный момент то, что нет конфликта, это уже хорошо. Опять-таки, я думаю, что очень ситуация будет зависеть от внешних обстоятельств. Потому что то, что будет происходить дальше, зависит от ситуации на международной арене и от действий региональных и нерегиональных игроков. Мы видим, что существует очень большое напряжение, сразу напряжение в ряде регионов планеты. Это Ближний Восток и Восточная Европа. А следовательно, будет и в Юго-Восточной Азии развиваться ситуация непредсказуемым образом, в зависимости от вот этих театров политических и, возможно, потенциально военных действий. В зависимости от того, как будет развиваться ситуация, будет развиваться отношения и Азербайджана, Армении, и Турции, и Ирана. На данный момент это, по крайней мере, какое-то основание для диалога между Баку и Ереваном. Իրականացնում են գործողություններ, որը մոտեցնում է այդ ձեր նշած խաղաղության։ Գուցե մոտեցնում է պատերազմը, ես ի՞նչ երաշխիք ունեմ։ Գուցե ռազմաճակատին։ Որն է ավելի հավանական։ Գուցե պատերազմը։ Եվ իրավական հիմքի վրա որոշում են սահմանը զատել, այսինքն այս հատվածը պատկանում է Հայաստան պետության, այն հատվածը պատկանում է Ադրբեջանի։ Հիմա հարց է առաջանում։ Վերջնական լուծումը դա է, թե՞ չէ։ Ինչի հիմա այս հակամարտության վերջնական լուծումը դա է, թե ոչ։ Վերջնականը այո, բայց ինչ ենք մենք գալիս վերջին, վերջից։ Ինչն է վերջ այստեղ։ Ինչ որ մի բայ պետք է սկսել դա սամանը։ Սկսենք, բայց սկսենք սկզբից խաղաղության պայմանագրից։ Ամրագրենք քարտեզը։ Որ քարտեզով է դա Հայաստանինը, որ քարտեզով է դա Ադրբեջանինը։ Ազնիվ խոսքով եք դա անելու։ Չէ։ Եկել են Ալմաատի հրճակագարի վրա կանգնան։ Ալմաատի հրճակագիրը երկու էջան։ Խորհրդային միության փլուզման պահին ունեցած վերջին իրավական փաստաթուղթը։ Խորհրդային միությունը, եթե ընդունենք 91 թվականի Բելովեժան պակտով է փլուզվել, եթե ընդունենք այդպես, ապա 91 թվականի դերությամբ այդ գյուղերը։ Մենք չենք ընդունում, կողմերը պետք է դա ընդունեն։ Այ այստեղ ուրիշ վտանգ կա, որ Ադրբեջանը կարող է այդքան էլ չի ընդունի։ Հիմա Ալմաատան ո՞ր քարտեզով է հարգելի նվեր։ Ալմաաթան քարտեզ ունի, Ալմաաթան իրողությունների մասին է։ 91 թվականի իրողություններով այդ տարածքները ադրբեջանական չէին։ Որ այսօրվա սահմանագծվող տարածքը։ Այո, ադրբեջանական չէին եւ շատ ավելին, ադրբեջանական չէր անգամ Քաշաթաղի եւ Քարվաճարի շրջանները։ 91 թվականի դերությամբ այլ իրողություններ էր։
Մենք գիտենք, չէ, 88-ից հետո ինչ իրավիճակ էր տեղի ունեցել։ Константин, скоро образуется новое правительство России, да? Эта процедура определена Конституцией Российской Федерации, да? Ожидать больших перемен? Нет, больших перемен я не ожидаю. Зачем ломать то, что работает? От добра добра не ищут, и коня и переправы не меняют. Я думаю, что ключевые фигуры останутся на своих местах. Да, могут заменить министров второстепенных, в общем-то, ну, министр спорта, например, да, может быть, министр образования, ну, министр энергетики уже. Например, МИД России. Но МИД, я думаю, Лавров уйдет тогда, когда сам захочет. Хотя, безусловно, он уже очень устал, но его уход сейчас, наверное, вызвал бы кучу пересуд, и это бы повлияло на ситуацию на внешнем контуре. Да? То есть сейчас, когда руководство России демонстрирует непоколебимость и последовательность, не время кого бы то ни было менять, потому что любая смена, будь то Шойгу или Лавров, это вода на мельницу врагов. То есть начнутся сразу разные обсуждения и пересуды по поводу того, что это означает, не готова ли Россия поменять курс. Россия курс менять не готова. И я думаю, что до, во всяком случае, до президентских выборов, все ключевые до президентских выборов США, замечу, у нас главное событие в российской политической жизни – это президентские выборы США. До президентских выборов США ключевые фигуры не поменяются. А назначение силовиков здесь? Ну, если новых кадров, да? Ну, на самом деле, из всех силовиков ну, относительно слабые фигуры, считается министром внутренних дел. И, собственно говоря, здесь можно допустить возможность замены. Но в остальном, поймите, Путин настроен консервативно, работа правительства в целом удовлетворяет. Силовики уже давно как бы расставлены по своим местам, и там есть баланс интересов, менять баланс особо желания, я думаю, нет. Но плановая ротация в любом случае происходит. Это естественно. Плановая ротация в любом случае происходит, и какие-то фигуры в любом случае могут заменяться, особенно с учетом того, что есть группы интересов, желающие расширить свое влияние и влияющие, или там формирующие картину мира нашего президента. Но, опять-таки, я вот абсолютно не ожидаю каких-то эпохальных перемен. Գիտությունները դրել են եւ ասում են, ça արդեն օրինական սահման է, սահմանի գիծն է անցնում այդ սյուներով, բայց պարզ է, չէ, որ կա նաեւ հետագա կահավորում, ինչ է լինելու այդ գծի հետ, գծի այս կողմը, այն կողմը. Եվ հետո կա երկու կողմերի միջև համաձայնություն, որ դա արդեն դառնում է սահմանապաների վերահսկողության գոտի, ոչ թե զինվաճուժի։ Կա այդպեսի։ Չեմ կարող ասեմ, բայց թուրքական սահմանապահները դեռևս 20 թվականի մարտերը վերսկսելուց առաջ բերեցին սահմանապահներին, մենք հիմարաբար դրա վրա ուրախացանք, հաշվի չառնելով, որ այդ բրիգադը ինչ-որտեղ զորքի բրիգադը ինչ-որտեղ տեղափոխվեց, իսկ հետո այդ տեղափոխված բրիգադը մենք տեսանք Քարվաճարի եւ բանի մարտերում, եղնիկների դեմ մղված մարտերում, փաստորեն իրանք ամրացնում էին իրանց հարձակվող խմբավորումը այդ սահմանապահներին ըտեղ բերելով։ Մեր խնդիրները մենք պիտի լուծեինք ամենաքիչը խաղաղ բնակչության արխայնացնելով, ոչ թե օթային համբյուրներով եւ գովասանագիր գրելով, «Վա ինչ լավ տղա ես, որ սահմանի վրա ես ապրում»։ Պիտի որոշակի գործողություններ արվեն, շատ կոնկրետ գործողություններ։ Сегодня было и заявление интересное МИД России. МИД России приветствует предстоящую встречу глав МИД Армении и Азербайджана уже в Казахстане. Москва как-то заменила, да, организацию этой встречи, да? Ну, как сказать, Москва, видимо, не считает казахстанскую площадку враждебной для себя. Ну, это же наши постсоветские люди. Вот, если бы это был Кишинев или Прага, было бы намного хуже. Ну, Москва чувствуется пытается... какой-то компромисс, да, вот, в сторон. Что, простите? Компромисс какой-то чувствуется в сторон. Ну, компромисс чувствуется, по Казахстану, по Алмате.
то скорее это значит, потому что Москва хочет держаться за процесс, который, откровенно говоря, уже вырвался у нее из рук. Но Москва не контролирует то, что происходит между Арменией и Азербайджаном. И поэтому, как бы, хоть как-то высказываться на эту тему, это демонстрация своего присутствия в теме. Хотя, на мой взгляд, сейчас влияние Москвы вот в этом процессе оно минимально. Տարուշում կարող ենք սահմանազատել 76 թվականի 1926 թվականի գնացյունիկ ու ուրիշ քարտեզ դնել, հա? Ըստ տարամ կարող է այդպես լինել, այդպես տեսեք։ Մենք ունենք այդ տարակուսանքը, որ հենց այդպես էլ կլինի, որտեղ Ալիևը տարբեր հատվածներում ըստ իր իշխի մաջիկների տարբեր քարտեզներ առաջարկում։ Կոնկրետ հստակ ադրբեջանական կողմը չի ֆիքսել, թե իր կողմից որ քարտեզով է գոնե առաջնորդվում։ Ի պաշտոն է չի նշել Ալիևը դա։ Այսինքն հայկական կողմը ըստ էության եւս չի նշում, թե որ քարտեզով են, այսինքն կոնկրետ ամբողջ հայ-ադրբեջանական երկայնքով իրականացվելիք քարտեզագրման տեսանկյունից իրականացվելիք աշխատանքների հստակեցում, թե որ թվականի քարտեզով է, չկա։ Հետևաբար դա կասկածի տեղիք է տալիս, հետևաբար այդ հիմքից ելնելով է ասում ենք, որ ամբողջ պրոցեսը կասկածի տակ է առնվում։ То есть надо будет различать экономическую судьбу Евразеса от политической? Ну, конечно. Но с моей точки зрения, тут на 90% это экономический союз. Угу. Да, и, собственно, причины были в создании его именно экономические. Угу. Потому что нужно было сохранить постсоветские хозяйственные связи. И не просто сохранить. Про это, правда, мало говорилось. Но, в принципе, нужна, например, Российской Федерации, тому же Казахстану, крупным странам, своя зона экономическая, да, зона свободной торговли евразийской. Мы видим, что сейчас возникают проблемы у России в взаимоотношениях с Европой. А Европа была основной экономический партнер, начиная с 70-го года, да, когда в 70-м году между Россией и Германией, как мы помним, была подписана сделка газ в обмен на трубы. И начался такой масштабный экспорт российского сырья в Европу. Но сейчас эта история закончилась. Через 55 лет. Вот, и нужно начинать как бы новую страницу экономическую. Вот и Евразийский экономический союз, я так думаю, что руководство Российской Федерации наконец поняли, что будущее экономики Российской Федерации связано именно с развитием собственной зоны свободной торговли, с движением на юг. Сегодня в Алмате проходят переговоры между главами Армении и Азербайджана. Скажите, Аркадий, чем отличается эта встреча от остальных? Встреча в Алматы, я теперь предпочитаю так называть, как называют в Казахстане этот город после переименования, отличается замечательно тем, что стороны наконец пришли к формату двухсторонних отношений, переговариваются с между собой без реальных посредников, при том, что Алматы является площадкой, а казахстанская сторона не является посреднической. Да? То, что речь идет о таком двухстороннем формате, на мой взгляд, впервые подчеркнуто в заявлении официального Баку, который, так сказать, процитировал название проекта двустороннего соглашения, да, о мире, как там точно сказано, между Азербайджаном и Арменией. Я впервые видел это название, я могу ошибаться, если вы видели, то это тоже хорошо, но именно вот это двустороннее, так сказать, соглашение, проект которого положен на стол в Алматы, меня настраивает на позитивное, так сказать, на позитивный лад, потому что В конце концов, только, видимо, так, в нынешней ситуации Ереван и Баку способны договориться о взаимоприемлемых компромиссах. В этом отличие встречи в Алматы от всех других, от Брюсселя, Вашингтона, Москвы, Праги, да, и так далее. Ну, Аркадий, все-таки что-то подразумевает Алматы, нет? Ну, я думаю, какие-то наработки обеих сторон имеются в виду. Я слушал
официальная, так сказать, протокольная часть выступлений Байрамова и Мирзояна в Алматы. Да, я обратил внимание на, ну, в общем-то, довольно позитивный, как бы, так сказать, такой мимику и риторику. При том, что Мирзоян пошел дальше и заговорил о том, что мы можем, кроме соглашения, наконец поговорить и о разблокировании транспортных коммуникаций. То есть у него настрой весьма, так сказать, оптимистический, который хотелось бы разделить, но пока у меня нет для этого достаточных оснований. Да. Еще одно, и переходим сейчас в студию. Алматы все-таки ближе к Москве, нет? Вы понимаете, о чем я спрашиваю? Да? Вы знаете, ну, если в километрах судить, то Прага, может быть, даже и поближе будет. Значит, да, я понимаю, конечно, подоплеку вашего вопроса. Знаете, я думаю, что в этой ситуации Алматы может быть формально и ближе к Москве. Но если вспомнить, что Казахстан является близким союзником Азербайджана по, так сказать, тюркскому единству, по организации тюркских государств, и всегда в рамках ОТГ выступал, поддерживая Азербайджан в конфликте с Арменией, то я бы не сказал, что в этом отношении эта страна ближе к Москве. Хотя вы мне возразите, что и Москва в последние времена воспринимается в Армении как страна гораздо более лояльная к Азербайджану. Тем не менее, именно Казахстан сегодня, мне кажется, удачной площадкой из всех возможных для нынешнего раунда переговоров. Хорошо, сейчас присоединится Борис Новосардян. Скажите, Борис, это на самом деле двустороннее общение сторон? Да? Я думаю, что да. И вы задали вопрос Аркадию относительно того, с чем связано или с чем, что символизирует Алматы. Я думаю, здесь сразу несколько символов и несколько признаков, которые характеризуют именно эту встречу. Ну, во-первых, все время повторяется это словосочетание «Алматинская декларация», да, и, которая якобы должна быть поставлена в основу процесса делимитации и демаркации границы между Арменией и Азербайджаном. И, конечно, Алматы, на мой взгляд, символизирует некоторую новую тенденцию в переговорном процессе, что от него фактически дистанцирован прежде всего так называемый коллективный Запад и Соединенные Штаты Америки и Европейский Союз. Насколько от этого дистанцирована Россия, это самый интересный вопрос. А на мой взгляд, последние недели свидетельствуют о том, что между как минимум Баку и Москвой, я думаю, какое-то участие в этом диалоге принимала и Анкара, есть договоренность, что Россия не будет претендовать хотя бы в ближайшей перспективе на какую-то специальную роль в переговорах по армяно-азербайджанским отношениям на том условии, если Баку также отвадит от этого процесса Запад. И я думаю, в этом смысле Алматы именно то место, которое должно символизировать отдаление от западных площадок, потому что если бы речь шла всего лишь о переводе переговоров в формат сугубо двусторонних, я думаю, есть гораздо более близкое для всех место Тбилиси, где можно было бы встретиться. Но необходимо было послать все сигналы относительно того, что Запад никоим образом в этом процессе не участвует. И я думаю, это тот компромисс, который сегодня выгоден прежде всего России, которая сосредотачивается все больше на украинском направлении, особенно с учетом последнего решения о выделении американской помощи Украине, и оставляет наш регион, скажем, ну, может быть, можно использовать даже выражение на откуп своим, ну, относительно близким партнерам в лице Турции и Азербайджана. Хорошо.
Ну, конкретно переговоры в Алматы приветствуют и Вашингтон, и Москва. Да. Удивляться этим консенсусом? Нет, удивляться не надо, потому что в любом случае, даже если Вашингтон и Брюссель не участвуют в какой-либо роли, ни бюро добрых услуг, которое организовывает встречи, ни посредника, но там есть очевидная заинтересованность в том, чтобы ситуация на Южном Кавказе была максимально стабильной, чтобы здесь могли реализовываться программы, которые, в частности, по коммуникациям, по доставке энергоносителей и прочих грузов между Востоком и Западом. И в этом смысле, независимо от того, где проходят переговоры, если они принесут результат, гарантирующий стабильность в регионе, это будет соответствовать интересам Вашингтона и Брюсселя. Другой совсем вопрос, насколько такой формат и выбор места переговоров укладывается в русло сближения Армении с Евросоюзом, конкретно Армении с Евросоюзом и Соединенными Штатами Америки. Здесь бы я сказал, что есть, скажем, признаки определенного похолодания. Я думаю, одним из признаков этого было, в частности, посещение послом Соединенных Штатов Америки Шуши, чего не происходило в течение целых почти 3 лет. Несмотря на настоятельные приглашения азербайджанской стороны, то есть те формы относительного давления на Баку в интересах Еревана, не исключено, что в ближайшее время, ну, если не исчезнут полностью, то уйдут в пассив.